такое вот отверстие имеется, и оно почему-то всегда у меня забивается. И когда оно забивается, и вся вода вот что тает по стеночке, начинает стекать на полки, и все у меня мокнет. Я не пойму почему. Периодически вот приходится ее прочищать. Вот прочистила, не знаю, надолго ли хватит. Морозилку я сегодня мыть не буду, потому что холодильник не размораживаю. Только вот сам холодильный отдел мой, а морозильная камера остается у меня не мытая сегодня. Приступаю к разбору в дверях. Тут у меня и лекарства, и вот бутылочки из-под йогурта жир гусиный, залитый уже старый, тоже выбросить уже надо. И различные соусы, и это у меня амбробение в ингалятор. Масло сливочное. В общем, все лежит в дверях. Надо, не надо, все лежит в дверях. Верхняя полочка вот у меня для мазей. Там все мази у меня лежат. Тут вот тоже и жир, и соусы различные. Начинаю дверь отмывать. Так как ставила на нижнюю полочку растительное масло раньше. И вот в этом вот месте на стенке холодильника очень заляпана получается стенка. Не знаю, чем отмыть. Вот взяла вот этот вот антижир, который покупала в Доброцен. Замочила. И, кстати, хорошо отмыла. Мне понравилось. Прям все отъела, и я легко тряпочкой протерла, и все вот эти брызги, как масляные жирные пятнышки, все ушли. Все очень даже хорошо отмылись. Ну вот мои полочки уже отмокли, приступаю к их мытью. Где-то что-то не отмокло, поэтому приходится моим любимым средством Пемолюкс сода-эффект. Вот оно мне везде и всюду я все отмываю Пемолюксом. Мне очень нравится, дешево, как говорится, и сердито. Так что сейчас вот все полочки отмою и сразу ставлю их на пол, чтобы они стекали, высыхали. Пока буду перебирать продукцию с холодильника, у меня полочки подсохнут, и можно будет их посоставлять на свои места. Ну, теперь приступаю к моему самому нелюбимому. Это мыть вот эти вот дверные полочки. Это вообще вот такие мелкие. Я их не люблю мыть. Столько всяких вымочек в них. Ну, в принципе, вот верхние все полочки, они более-менее чистые. Так, просто с моющим средством помыла их. И они как бы все отмылись и чистенькие. Дошла очередь до самой нижней полочки дверной. Она вся в растительном масле, уже такое застаревшее. Побрызгала антижиром, который из Доброцен.
Оставила на 15 минут. Стала отмывать, ничего не получается. Мыла, шоркала. К сожалению, вот вообще вот никак не получается. Масло это как въелось в этот пластик, в пластмасса, никак не получается. Пришлось взять свое любимое средство с Фаберлик. В бутылочке оно у меня, конечно, в обычной. Я его перелила, так как бутылка у меня лопнула. Перелила в обычную бутылочку, замочила и убрала. Теперь вот сейчас думаю, помою ящик, пока у меня там замачивается тут последняя полочка с холодильника. Ящик я помыла для овощей. Он чистенький, так только ополоснула. Теперь уже одела перчатку и начинаю шоркать с фаберликовским любимым своим средством. И вы знаете, все отмылось, все. Вот прям я влюблена в это средство. Не только духовки, микроволновки оно моет, но и вот пластиковую полку с холодильника, которая у меня вся в растительном масле, тоже благополучно прям отмыла вообще на 5 с плюсом. Всю сполоснула, она как новенькая. Единственное, что она у меня треснута, эта полочка. Ну, все загрязнения, все отмылись вообще. Не могу нарадоваться этому своему средству от фирмы Faberlic. Ну, все внутренности от холодильника я перемыла. Пришло время разобрать на холодильнике, на дверях. Тут у меня очень много всего примагничено. И бабочки, и записочки, и фотографии, и картиночки, и все расчетки заплатить за квартиру уже пришли. Все, что снимается, я поснимала. А все, что не снимается, вот оно все так и есть. Ну, оно мне не мешает. И вообще, знаете, девчонки, я люблю, когда на холодильнике что-то наклеено, заклеено, приклеено. Какие-то открытки, какие-то картинки, фотографии. Календарь. Обязательно мне нужен на холодильнике календарь. Также какие-то важные записи, которые что-то нужно мне, чтобы я не забыла. Я примагничиваю все на холодильник. Как бы я потом знаю, где что искать. Ну все, отмыла верхнюю часть холодильника, нижнюю часть холодильника. Все отшоркала, все отмыла. Тут на нижнем вообще дверях и брызги какие-то, и капли, и потеки. Непонятно что, но в общем-то все лицо холодильника я отмыла. Дима мне подает магнитики, я их протираю и цепляю. Там вот у меня фотографии детские, семейная одна на магнитике, календарь обязательно, какие-то фигурки, магнитики, бабочек целая куча. В общем, все у меня там висит. Наконец-то закончила мыть холодильник. Вот так вот чистенько все. Красивенько. Полочки немного я по-другому поставила и на дверях, и в самом холодильнике немножко где-то выше, где-то ниже полочки посоставляла. Ну, теперь принимаюсь за закладку всего холодильника. В ящике у меня лежит свекла. Второй ящик я убрала, там 2 ящика было, потому что мне внизу тоже нужно место. И вообще холодильник вроде бы такой высокий, выше меня ростом, но мне места вообще абсолютно не хватает. Все время ругаюсь, когда что-то хочу заложить, оно мне ничего не входит, не лезет, не знаешь, прям вот вообще места не хватает. Хотя я тут вроде бы не держу там каких-то лишних тех же консерв или тех же приправ, вот я ничего такого не держу. Все вроде бы то, что нужно сохранить нужно хранить в холоде, и вот то и держу. Но тем не менее, вообще места мне не хватает. Ну, в этот раз я банки с вареньем решила убрать, все-таки не составлять их обратно. Тут у меня в баночке лук в пластиковой. Готовила кушать, у меня остался лук. Я его чищенный не выбрасываю, естественно, и так просто не оставляю. А придумала вот баночка из вот изюма, что ли, коробочка пластиковая. Я вот в нее кладу лук и в холодильник убираю. Тут я вспомнила, что я сверху не протерла холодильник. Давай полезла, протерла. По бокам сколько достала, протерла. Холодильник я сама не в состоянии выдвинуть, потому что морозилка полная. Я просто чисто физически его не сдвину с места.
Все, друзья, я закончила с холодильником. Надеюсь, вас смотивировала на уборку ваших холодильников. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.